Всем привет! Сегодня я в деревне, часть 2. Помните, как я прыгал с этого окна? Мама. Огонь здесь. О, скейтбордик. О. Елка страшная. Смотри. О, отлично. О, смотри. Огонек на палочке. Все задымило. О, вот где самый-то костер. Сейчас селфи сделаю. Все. Одну штучку сделал. Сейчас я. Все тут. Такой костерчик. Просто он уже вообще просто дымится. Засовываем палку. И сейчас не будет через 3 секунды. 3, 2, 1. Смотрим. Она цвет поменяла. Пошло, как можно сказать, больше дыма. Дымовуха получилась. Вот. Ай. Че крутой фокус сделал. Фу, это вообще воняет. Последняя капля костра, вот я уже вижу. Вот он, костер. О, фу, опять сюда. Ну вот, все. Всем пока.